Всем привет! С вами сервисный центр DVSOTA. Ребят, сегодня у нас на ремонте Apple Watch 4 серии 44 мм. Поврежден дисплей. В сегодняшнем видео мы вам расскажем и покажем то, как мы производим замену стекла дисплейного модуля на Apple Watch 4 серии. Часы четко реагируют на отклик тачскрина, да, имеют небольшое повреждение верхней части дисплея. Мы обработали часы химией для облегчения их разбора. Приступаем к разбору. Мы успешно отделили дисплей от рамы. Сейчас мы его отключим и будем производить дальнейшие действия. Во время разборки мы наблюдаем, что шлейф форстач расслоился и дисплей сняли успешно, без полос, без разводов, без механических повреждений. Следующим шагом мы будем подготавливать дисплей.
Сейчас я вас посвящу в то, как мы производим отделение стекла от матрицы Apple Watch. Так как дисплей утоплен в стекло, стекло имеет округлую форму и углублено в него, нам придется по периметру обработать его, удалить его дремелем. Смотрите, как это происходит. Надо что-нибудь подложить под ней, Да я вот думаю. чтобы не крошить. Грязь, пыль, коробочку. Не, коробка не поможет. Но резину коврик доставать вот страшно все. Нет? Хуже. Ребят, видите, что это? Поговори. Как тебе такое, Илон Маск? What is that actually happened? Верю. Алексей, верю. Итак, мы уменьшаем фокус. Вот так вот выглядит это безобразие после обработки, ребят. Тест делаем, Алексей? Для чистоты эксперимента. Отошлем этот материал на почту Илону Маску и Тиму Куку. Может возьмут наш штат. Меня каким-нибудь руководителем отдела по ушатыванию техники. Отлично. Разводов нет, потеков нет, зеленых вертикальных горизонтальных полос нет. Продолжаем ремонт.
перемещаемся на вакуумный сепаратор. Располагаем Apple Watch для удобства на сепараторе. Итак, друзья, мы успешно отделили дисплей от стекла. Обратите внимание, что тачскрин остался цел и невредим после данной операции. Продолжаем. Следующим шагом начисто отмываем дисплей.
Дисплей выполнен по технологии OLED, имеет форму такого переливающегося матрасика. Он достаточно мягкий и пластичный. Его достаточно легко повредить, он буквально толщиной где-то 0,05 миллиметра. Вот, переливает. Продолжаем наш ремонт. Продолжаем наш ремонт. Сейчас мы будем склеивать дисплей и стекло по технологии лока. Инженер Алексей решил изъявить желание проверить Apple Watch. На самом деле я этого не очень сильно хотел, так как дисплей сейчас без стекла, его жесткость нарушена, он такой достаточно мягкий. Давай подключим только изображение, меньше шлейфов. Тадам! Отлично, отлично. Дисплей по-прежнему живой. Дорогие друзья, каких-то специфических форм для оцентровки дисплея для Apple Watch не существует, поэтому все работы мы выполняем на глаз, и в 99,5% случаев ремонта горизонт сохранен. То есть там буквально может быть один раз там из 20-30 часов действительно у нас было замечание, слегка горизонт завален.
Ну, мы в тот кон только учились. Алексей, ну-ка. Всё, пуля сушится. Один из заключительных этапов. Отправляем сушиться под ультрафиолетом. Дорогие друзья, значит, сейчас у нас во Владивостоке уже поздний вечер. Вот, под конец рабочего дня мы на такой сложной работе заканчиваем нашу пятницу и планируем завтра с утра продолжить фото-видеосъемку. Вот, отчитаемся вам о ходе работы и посмотрим результат наших трудов. Ну вот и наступило утро следующего дня. Наши часы простояли более 14 часов под ультрафиолетом. Давайте проверять качество работы. Как вы можете видеть, дисплей переливается. Незначительные бугорки остались, так как дисплей очень тоненький. Очень тоненький. И минимальные волны все равно остаются, как ни крути. Вот. Продолжаем сборку, тест. Смотрим, что у нас получилось. Дисплейный модуль часов мы будем садить на герметик.
черный герметик, обладает отличными схватывающими свойствами. Встает он приблизительно за 10-12 часов. Вот, а окончательные свои свойства через 48 часов принимает. Вот. Проверяем качество установки дисплея, проверяем зазоры. Мы аккуратно нанесли герметик, где потребовалось, поправили 3D Touch пинцетом. Дисплей стоит без зазоров. Производим его фиксацию термоскотчем. С натяжкой, потому что, чтобы не передавить шлейф передачи. Обращаю ваше внимание, что при установке дисплея на Apple Watch дисплей следует прижимать не со всей силы и регулировать силу натяжения дисплея, так как вы можете, если вы перетянете дисплей, у вас все время будет 3D Touch зажатым и не будет работать, или работать будет неправильно. Вот. Обратите внимание при замене дисплея на Apple Watch на этот момент. Дорогие друзья, спасибо, что нашли время и посмотрели данное видео. Оцените нашу работу, оставив комментарий. И не забывайте про большой палец вверх. Подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем спасибо. Пока.